и неведа. Безоглядная поэма. Часть первая. Устремление. Ты засеял, милый Боже, руки земли и объял золотистым полем свежую мысль. Ты по милости своей молитве нашей внемли, и не будет слов, когда тобою мыс. Ты засеяла зерном восхода руки земли и покрыла медной охрой свежую мысль. Серым ласточкам песчаным снова внемли, унесут тебя ногую душу на мыс. Что ты сделала с прибоем, сотворила искра? Как он видит, как он знает логос теперь? Нечто камню приходите в дымку пора, ведь героям нации указали на дверь. Бьется издали и теплится луч, в каплях света отражается крик. Как трусливый тайный спрятан меж туч, равно явный ослепляет нас лик. Помоги же нам добраться к ветру живьем, мы не ветреные, а ветровые. Будет воля, радуг дуги споем, вечно новые и ретровые. На воде танцует солнце из глаз, не возьмет себе без спросу девочки влас. Меж приметами струится бархатный глаз. Девочка на ту весну дышать повелась. И протаяли инде сугробы мести моей. Мы покаялись в воде, попробуй чести на ней. Вы отчаялись, одев уробы вместе скорей. Симли стаяли, одев коробе 200 створей. Милые, ну как же будешь верить ты? Сила я, но так жест люди ж мерят. Алая, о маг жен, блудишь зверя ты, малая, а так не любишь в двери. Статный тон достигнет в уши рабов, ратный звон достигнет душ из гробов, платный стон постигнет туши с работ, ватный сон воздвигнет слушать любовь. Мне вопросы, все вопросы задай, белый, словно черем цвет день, до восхода ранним зноем не опоздай, почеломкой на прощание хладную тень. Битва, о ты сеча, разом скажи, чем отмоешь взяты руки в крови? Нарекаем мы друг друга лагерь вражин, отрекаемся бесплодно мы от любви. Ворон, белый ворон, ты мне ответь, нечто тяжкая судьба у милой твоей. Некогда мне понапрасну скорбеть, что быть должно, как быть должно, так дастся ей. Боже, милый Боже, ты сохрани век от плесени сарказма души людей. Миг, о если, с наказанием повремени, коль прозреть успеет хоть один лиходей. Краткое послание к тебе, мой почин, не спроси, мол, зачем набрана. Чтобы не писать, найдутся сотни причин, чтобы написать, нужна всего лишь одна. Присверкал из дальних станов теплый моря блик, не устал храбриться после всех стезей. Человек, кто был сплошной сердолик, вдруг обрел весь мир друзей. Зашнурованы все чувства натуго в спуд, инвентарным циферьем увешано все. А в полях цветьми цветно не забуд, синий колых детям радость несет. Да оставится недуг в стороне, воссияет пусть смиренный лосный кармин, да восстанет бодрый смех в тишине,
Пусть головушку закружит томный жасмин. И несмертные благое дело волей творят, ведь не мертвых Бог, но Бог есть живых. Неугасным светом очи горят. Я живой, живу я, люди, живите и вы. Книги острова туманного читает орел. Завалился карий лед на крыло. Все сетями обозрения сударь оплел. Стеги, реки, скалы, березняк, старый лог. Возвышениями тянется поприще средь. Все исконных, видишь, мшистых холмов. Там принял посольство мира странный медведь, пробудившись ото сна, когда кончалась зимой. По вершинам душ высоких тянется нить, продеваясь меж другими, чая на ткани. По корягам душ вульгарных тянется нить, превращаясь под конец в зловещий аркан. Вот и реплика в засаде между ланит, а другой, еще светлее, резона прятаться нет. Меня образ неотступно твой пленящий манит. Затирается нехватка дюжих звонких монет. Меня образ неотступно твой пленящий манит. Но не думай, я не стану на коленях стоять. Истомился я по ласке так, что сердце соднит. Сереброкосая, будь же нежно объять. Об одном лишь одолжении я тебя попрошу. Ты уж выполни во имя Господа все. Охлаждение любви я не выношу. Будь горячий, дщерь напева, и буду спасен. Будут сыпчато цимпаны играть, струны станут переборами стлать, будут смолы скрипачи смычком истирать. Празднуй дом, но пятерых гостей запомни раньше услать. Стало тихо, лишь процессор охлаждается в гул. Я заплачу, до того ты несказанно нежна. Из реки Гилтониэль, чтоб страха назгул, сгинул тотчас из правдивого сна. Челн уверенность парит меж звездных котлов, изрыгающих языки гелия вон. А ведь несколько лишь нужно правильных слов, и сверхновая родится из слияния крон. К звездной массе тяготеет гравитации ключ, и гало взятой бахромой стелется от. Все планеты, что в параде греются в луч, поют хвалы той, что видит, слышит, думать дает. Сила верная, избави нас от знания бед, и да будет только счастье в знании нам. Ты дала Творцу несокрушимый обет воссиять живительною силой по временам. Все дела Твои велики, блаженно чисты, тени свет и тяга все семейство хранит. От восхода до заката сенью ластишься Ты, хоть самой тебе и неизвестно слово про них. Выпей горе, вылей радость и возьми ее нам. Наши узы в безупречном могут только расти. Необратность между нами будет столь же вредна, как отчаяние на пройденных двух третях пути. Передай поклоны наши остальным из родов, братьям, сестрам, матерям, что полнят звездный клан, древом, бесподобным стражам звездных садов,
восхищавших живших в предэпоху Мвериала. Наших тел вы истончаете плоть, старший Бел, вы не скончаете, хоть ни шевель бы замечаете, рвоть. Паши цел вы привечаете, сродь. Безусловные огни средоточь, воголовные длани превозмочь, переломные кони в лете прочь, неболонные брони нам пророчь. Серна серая сердито села среди бурых буков, будто будет буран. Легкий летный летом лепо люди, абы айсберги обели тёпа, обдран. Поквитаются стихии, на самом деле тишась. Обморай стыдливо влагой щеку, губа. Реверанс в лепной ротонде присел не спеша. Прозвучит за комендантом заводная труба. Заволочные глаза увидят розовый свет. Утомленные слова найдут истории вязь. Смерть тоску разгонит чей-то бодрый привет. И надеждой воспылает горестный князь. Приземлится на утесе скользком синий дракон, крылья сложит, поджидая птаху-спутницу там. Он сидел там, видит Бог веков испокон по заброшенным и диким местам. Щедрый дар охватит тех понурых волков, что не предались отчаянию во время скорбей, что почти оставили найти свой ольков, но в конце сыскали все же, наевшись дробей. С кожей татуировка будет стареть, будут вина закаляться, боли крепчать. Будет звездный взрыв любви вовеки гореть. Горе тем, кто не отдаст получать. Будет светлое сознание и смех, будет зло изживать сроки зря. Будут всполохи интимных утех исцелять, даруя разряд. Что мы знаем, дом ученый, молви сейчас, и насколько математики хватит вперед,